Так, готовы, ребята, Готовы. Добрый вечер, уважаемые журналисты. Сегодня, 2 марта 2014 года, реализуя полномочия, предоставленные мне Верховным Советом Автономной Республики Крым, я издал приказ. Зачитаю вам текст приказа. Приказываю, первое, всем военнослужащим военно-морских сил Украины, несущих службу на территории города Севастополя, считать неподлежащими исполнению любых решений, приказов и распоряжений самопровозглашенных органов и должностных лиц Украины, в том числе незаконно назначенного министра обороны Украины Тенюха ИИ, э, извините, я не помню, Игорь Иванович, и. Игорь, Васильевич. Игорь Васильевич. Второе. Не принимать каких-либо решений и приказов по применению оружия до получения моих особых указаний. Третье. Обеспечить неукосительное соблюдение и выполнение моих приказов как Верховного Главнокомандующего Автономной Республики Крым и города Севастополя. Четвертое. Немедленно довести настоящий приказ до сведения военнослужащих военно-морских сил Украины, несущих службу на территории города Севастополя. Верховный главнокомандующий Автономной Республики Крым Сергей Аксенов. Я хочу сказать, коллеги, что это знаменательная дата, вообще историческая. Я думаю, что впоследствии этот день будет считаться днем рождения военно-морских сил Автономной Республики Крым. Уверен, что такой праздник будет в нашей истории. Я благодарен офицерам и командирам, которые сегодня идут действительно по пути выполнения приказов легитимной власти и, конечно, не берут на себя ответственность с точки зрения того, чтобы своих людей подталкивать к незаконным действиям. Я благодарен сегодня господину Березовскому, Денису Валентиновичу, который, правильно понимая ситуацию, выполняет легитимные приказы законно избранных властей полуострова. Теперь слово предоставляю ему. Я, Березовский Денис Валентинович, присягаю на верность жителям Автономной Республики Крым, города Героя Севастополя. Клянусь строго выполнять приказы Верховного командующего Автономной Республики Крым и города Севастополя, приказы утвержденных их командиров воинских частей и формирований, требования воинских уставов. Клянусь достойно исполнять воинский долг, мужественно защищать жизнь и свободу жителей Автономной Республики Крым и города Севастополя. Историческое событие, коллеги. Спасибо вам за внимание. А, остальные, есть. да, остальные Вы военные.